пытайся отречься от своего «я». Тобой правит разочарование. Ты полон боли, так поделись ей со всеми. Катастрофу не остановить. И я не упущу возможности обернуть этот якобы идеальный мир в свою угоду. Узрите, как масса негативной энергии от этих созданий изменяет вокруг них саму реальность. Такова их цель. Им нужен я. Хватит тебе портить все вокруг, Найтмар! Да неужели? Но мы ведь только дошли до самого интересного. Я скучал. Любим пожестче. Мне все равно, что ты мне не веришь. Я тебя не брошу. Что такое? Уже сдулся? Ну и ну, похоже, тебе очень больно. Возможно, пришло время сдаться. Ты все равно никому не нужен. Я теряю терпение. Так нечестно! Ублюдок! Не смей травить на меня своих кукол! Это... Сгинь прочь, все причемыш! Я знаю твой величайший страх, старикашка. Та кнопка, что ты достал из жопы, тебе не поможет! Как же больно! Я не понимаю. Ты дал мне принять решение, но все равно меня используешь. Смотри, что ты со мной сделал! Все все знают, и лишь я один ни хрена не могу понять. Да пропади все пропадом! Могу ли я быть виновным во всем? Все достойны второго шанса. Какой смысл считать себя не пустым местом в реальности, где нас сплошные тысячи? Каждая жизнь важна. Наша личность не ставит нас выше или ниже других. Нет ничего злого или эгоистичного в попытках прикончить то, что убивает тебя изнутри. Ты не пытался навредить. У тебя были благие намерения. Я убил их всех. Я даже не был сильнее. Я предал и унизил их ради ложных убеждений. Кто поймет мою горечь, раз мое же существование так походит на фальшивку? Я понимаю, поэтому я и хочу тебе помочь. Кросс!
Боль твоего прошлого не должна взять верх над твоим настоящим. Ты был силен, и ты верил. Никому не отнять у тебя волю королевского стража. Я так давно перестал видеть во всем смысл. Но этот свет возродил меня. Ребят, когда мы в последний раз ощущали подобное? Да, наши корни лишь имитация, созданная под копирку с других. Но наш опыт, наша честь. Может, в них и есть наша фишка. Дрим, так ведь? Смотри, не подведи, малой. Хоть я и на 500 лет старше тебя, ты можешь на меня положиться. Я готов. Вперед. Пошло все к чертям, босс. А, тобой я займусь позже, бесполезный кусок помоев. В твоей душе еще полно страхов и тревог, я чувствую их. Ты все еще в ловушке. Эта пародия на героя долго не протянет. Ты будешь умолять меня о пощаде. Черт! Ты не готов узреть свое будущее. Они никогда не простят тебя, Кросс. Брат, за что ты нас убил? Ты отвернулся от нас. Предатели вроде тебя не заслуживают прощения. Мы ненавидим тебя! А ну соберись, Кросс! Я с тобой, не сдавайся! Время выбираться отсюда. Жалкое зрелище. Ваши усилия обречены, ваши попытки бессмысленны. Плевать на исход, вы мои. Просто нет время для финального удара. Дрим, это твой последний шанс. Целься в Найтмера из лука. Помощь на подходе. Вы сможете. Дрим, вперед, Дрим. Надери ему шрамы. Давай. Дрим, ты справишься. Так-то. Еще немного. Трупцы, ваши мольбы безнадежны. Ну что ж, давай убедимся в этом.